Сегодня мы с нашим дизайнером Артемом приехали на объект, который находится в ЖК Ривер-парке Нагатинский затон. Принимать работу мы будем по укладыванию плитки и вносить некие корректировки. Процесс укладки плитки – это очень важный аспект в ремонте. Если все сделать правильно с первого раза, не придется тратить деньги на повторные ремонты и замены. В процессе укладки плитки важно уследить, чтобы не было никаких неровностей и зазоров. Поэтому подходите к вопросу по укладыванию плитки очень внимательно и тщательно. Ведь потом одно из первых, что будет бросаться в глаза, это плитка. А мы ведь все хотим, чтобы в нашей квартире была красота. Мосмодель, ремонтно-строительная компания. Если хотите ремонт, обращайтесь.